Доброе утро всем, мои уважаемые друзья! Приветствую вас в этот прекрасный день. Прекрасное раннее утро, замечательный день. Сегодня для многих будет очень прекрасный день. И я хочу, чтобы в вашей жизни, да, все было хорошо. Пусть так и будет. У меня сегодня очень прям настроение такое. Я даже проснулась с таким настроением. Сегодня мне всю ночь снился снег. Уже снег нам начинает только сниться, да? Многим. Наливайте себе чашечку кофе и давайте посмотрим, что уже что стучится в вашу дверь. В общем, давайте посмотрим, какое событие стучится в вашу дверь. Посмотрим на оракуле. Смотрите, кто-то из вас будет очень рьяно так общаться. Общаться через интернет, может быть, по видеосвязи, да, разрешать для себя какие-то вопросы. Здесь идут облака, здесь может быть обсуждение каких-то немаловажных для вас вопросов. Прям, знаете, с таким рьяным настроем, да? С таким рьяным настроем. Ну, смотрите, кто-то здесь, что стучится? А можете сегодня узнать о том, что все то, что было, да, все то было просто маска. Все это, в общем, знаете, то, что от вас скрылось и было скрыто, да, все раскроется. Все раскроется. Это касается для кого-то любовного треугольника. Смотрите, друзья мои, у каждого из вас своя ситуация. И если вам у вашего партнера либо партнерши, если вы не знали о том, что есть какой-то третий лишний в вашей паре, да, не нужно к себе притягивать про любовные треугольники. Не нужно этого делать. Вот. И вообще, если отзывается в вашей душе, да, то, что я говорю, пожалуйста. Если нет, не нужно на себя это все тянуть. А я буду смотреть несколько, да, категорий. Итак, кто-то а, вот стучится в вашу дверь. Распознаете вы человека, который вам врет, да, человек, который носил маску. Как-то здесь откроется все. Что еще? Давайте посмотрим. Да, кого-то заставить задуматься. Кого-то заставить сегодня, да, вот мне захотелось почему-то сказать, что сегодня кого-то заставить задуматься ваше нынешнее положение. Вы как-то поймете, что, блин, ну что-то как-то происходит не так, как я хотел, либо хотела, да. Вот нет того какого-то в жизни драйва, что ли, да, либо вот счастья, да, что все это были какие-то иллюзии. Возможно, кстати, здесь даже касается и вот этого аспекта, да, про любовный треугольник. Кто-то из вас поймет для себя, что упустил слишком много времени, да, и вы поймете сразу, что надо дальше идти. Слушайте, сегодня делала расклад, да, на Шортс. И вот там к чему на сегодняшний день, по-моему, так звучал расклад, да, к чему пришли ваши отношения, по-моему, так. И там было показано, что пора уходить из отношений. Ну, не всем, конечно, да, там, по-моему, я не помню. Вот почему-то мне пришло это в голову, что пора уже уходить из этих отношений, да, и использовать все свои возможности. Вот так и здесь, друзья мои.
вы призадумаетесь о том, что бляха-муха, и на кого я теряла, либо терял свое время, да? На человека, который опять 25, да, начинает врать. Вот как-то так, друзья мои. Хочу, давайте в сторону отложить, да, чтобы уже... Ну, давайте... Что стучится в вашу дверь? Мужчина, с которым вы зашли в тупик, да? Мужчина, который пользуется вами. Человек, который пользуется вами, и что он? Вы получите какое-то от него послание. Какое-то от него послание. Либо получите о нем что-то, да? Какое-то послание. Я не знаю, может быть это... Ну, сейчас письма редко кто пишет, да? Может быть, будет это смс-сообщение, может быть, напишут вам, ну, в социальных сетях кто-то напишет, да? В общем, так, что стучится в вашу дверь? Мужчина, который пользуется вами просто-напросто, и отношения с которым зашли в тупик. Здесь касается все-таки вот именно этот расклад касается женщин, да? Вы являетесь слишком доступной для своего мужчины, и он пользуется вами, вот, понимаете, как за здрасте, да, и все в тупик зашло, все зашло в тупик, все застопорилось. И какое-то придет вам сообщение, я не знаю, кто-то, может быть, какую-то новость вам сорока какая-то принесет на хвосте, да, и что-то вы для себя поймете. Конечно, и вы для себя наконец-таки, да, мозги наконец-таки заработают, и вы поймете, что вами очень искусно руководили. Угу, угу. Вами очень искусно руководили. И что? Вы предпримете какие-то действия? Давайте спросим. Вы предпримете какие-то действия для того, чтобы выйти из этой ситуации? Нет. Вы скажете нет. Знаете, вот хочется сказать, нет, это мое проклятие, это мое наказание. Да, кто-то скажет, там, это мой крест и так далее. Да, уж жить с этим человеком. А как надо вам? А как вообще надо поступить? Понять, что это ваша болезнь. Эти отношения болезненны. И выходить из этих отношений. Поймите, что эти отношения не ваши. Не такие должны быть у вас отношения. Угу. Потому что, ну, только грусть, печаль, понимаете, вот все время какие-то навевания каких-то мыслей не очень хороших. Вот как-то так. Ну, давайте, друзья мои, посмотрим, что-то, может, позитивненькое будет. А то как-то у нас, ну, знаете, друзья мои, вот, ну, какие карты выпадают. Я же не могу, да, там, ага, ну-ка я для Петьки вытащу вот эту карту, да, а для Маруськи вот эту. Ну, нет, друзья мои, как-то вот, что хотят нам сказать, то и говорят, да. Ну, давайте еще для кого-нибудь посмотрим, да, что стучит в вашу дверь. А может быть, у многих проиграются и все события, бывают и так. Что стучит в вашу дверь? Прям вот, прям тук-тук-тук. Так, снадобье перевернулось. Сейчас, что тут у нас перевернулось? Такое, знаете, ну это просто, конечно, карты выпали. Такое ощущение, эти карты все перевернулись. То, что касается вашего мужчины, да, в вашем доме, который, да, то с него
спадают все, если были опои, с него как-то сходят все опои, вот опои, оформы, опои. Все это с него сходит, если у кого-то, даже я хочу сказать, сошло все с него, нам показали почему-то. Для кого-то показали, что с вашего мужчины сошли опои, окормы, да, какие-то воздействия магические. Не знаю для кого, смотрите сами. Итак, что уже тук-тук-тук в вашу дверь? Что стучит в вашу дверь? Покажите. Так, по справедливости уходят из вашей жизни тайны. Да, у кого-то, Луна – это интуиция. Да, вот интуитивно распознаете что-то для себя, да, и прям вот для себя какие-то намерения поставите. Можете, смотрите, интуитивно что-то будете чувствовать и можете отвергать это. И здесь также может быть, понимаете, вот у вас будет, ваша интуиция вам будет подсказывать, прям, знаете, чуть ли не лбом вас бить, да, в то, что происходит, а вы как-то будете, да может мне это кажется, да, а вот как-то будете колебаться вы, понимаете? А вам нужно идти к вашему желаемому. Здесь говорится о том, что какой-то ваш путь стучит в вашу дверь. И для этого вот прям приоткрываются какие-то тайны, закрывается дверь в прошлое, да, а вы будете противиться этому. А вы будете этому противиться. Слушайте, ну, возле вас, конечно, людишки не очень хорошие. Людишки не очень хорошие. Ну, вы женщина, знаете, вот здесь именно женщина мне показана, да? Прям вот эта тройка для женщин, да? Вы женщина самодостаточная, можете сами прекрасно жить, поживать, добра наживать, да? Но вам предупреждение, будьте осторожны. Ваши какие-то крысы, которые рядом с вами находятся, готовы уже сожрать ваше сердце. Да, готовы подпортить вам ваше сердечко какой-то херней, вероятно, да? Ну, крысы, они и есть крысы, да? Подгрызут только так. Так что смотрите, друзья, будьте... Здесь нам говорят карты о чем? Это уже другое. Это одно у нас получается, да? Это одно у нас, это другое. Будьте внимательны со своим окружением, да? Что стучится в вашу дверь? Вы можете, кстати, для себя распознать своего врага, распознать людей, которые с очень нехорошими намерениями к вам, да? Освободить свое сердце можете. Вот так. С отвержением, да? Можете освободить свое сердце от всяких недоброжелателей. И это приведет вас к лучшему, это приведет вас к своей мечте. Вот и всего, да? Оказывается. Оказывается, надо идиотов поубирать из своей жизни. Вот и все. Зачем больше? Что больше? Что лучшего, да, желать? Лишь бы идиотов в жизни окружающей нас не было, да? Ну, давайте. И еще. Что стучится в вашу дверь? Для кого-то. Для кого-то мужчина стучится в вашу дверь. А для кого-то друг. Да, если вы мужчина, для кого-то стучится в вашу дверь друг. Да, святая вода. О, сегодня же у нас будет крещенская ночь. Кто-то поедет на водичку в прорубь, да. Ну, у кого проруби нет, как у нас, да, просто на речку искупаться, набрать водички, да, омыться ею. Смотрите, с 12 до 1:30 ночи
нужно набирать воду. С 12 до полвторого ночи лучше всего себя смывать, да, все плохое, все черное. Будьте внимательны, да, смотрите, воду для питья набирайте из источников чистых. И желательно тоже с 12 до полвторого ночи. Вот как-то так, друзья мои. Для кого-то стучится в вашу дверь крещение Господне. Оно принесет вам в дом друга, да, хозяина кому-то в вашу жизнь, да, кому-то родственников, да, у кого-то может добавиться родственнички, скажем так, да. В общем, здесь все хорошо, да, стучится прекрасное событие в вашу дверь. Это встречи с родственниками, с друзьями, с любимыми людьми. Да, да, встречи с друзьями, родственниками, любимыми людьми, да, и это вас очень порадует. До свидания, друзья мои. Я поздравляю вас всех с крещением Господним. Проведите его правильно, да. Не забывайте, что выпивши нельзя входить в воду сегодня. Вот если вы хотите, да, принять на грудь, скажем так, сделайте это после того, как вы уже смоете с себя все. Да, перекреститесь, попросите воду смыть с вас все черное, все плохое, все порчи, взгляды, там с глаза проклятия и так далее, да. Просите сегодня воду. Грязной захожу, чистой выхожу. Да, сними с меня водичка и говорите, что вы хотите. Вот так как-то, друзья мои. Поздравляю всех. А вы подписывайте, нажимайте на колокольчики, тогда вы будете получать уведомления о новых видео. Всем мирного неба и всем пусть в вашей жизни будет все чистое и светлое. Ставьте ваши лайки, подписывайтесь, пишите ваши комментарии. До свидания.